Лучшая клавиатура для набора текста. А ты пока подписывайся, ведь у меня на аккаунте много интересных видео. Это Keychron K3 Pro. В комплекте с клавиатурой вы найдете кабель питания, сменные кикапы для операционной системы Windows и пуллер. Это клавиатура формата 75%. У клавиатуры имеется два тумблера для смены операционной системы, а также для типа переключения, проводной или беспроводной. В клавиатуре установлены PBT кикапы с даблшот нанесением. Технология кикапов Low Profile, что означает, что данные кикапы низкого профиля. Шумки у клавиатуры не имеется, но это не мешает быть клавиатуре тихой. В данной клавиатуре установлены свечи Keychron Red Switches, стабилизаторы как свечи смазаны с завода. Раскладка клавиатуры ANSI и язык гравировки английский, а также кнопка Enter плоская, в одну высоту. А теперь давайте проведем тест клавиатуры. Как итог, данная клавиатура лучшая в своем сегменте, а если вы набираете часто текст, то это лучший выбор для вас. А ты не забывай подписываться, ведь у меня на аккаунте ты найдешь много интересного.